У меня был случай, ну, у нас э, не срослись отношения с невестой. Да, она отказалась от макияжа, такого у меня тоже было. И это нормально. Я не ее мастер, она не мой клиент. Такое бывает. Э, я не люблю, в моем понимании, невеста это что-то такое легкое, зефирное. Да, вот, минимальный макияж нюдовый. Э, ну, можно немножко подчеркнуть глаза. Но когда невеста мне просит сделать ей черные смоки, при этом еще красные губы то есть соединить эти э, два макияжа в один э, для меня это непонятно бывают э, макияжи, которые уместны, в принципе, невесте с черной смоки, если это обыграть, там, кожаная куртка, какая-то байкерская, да, свадьба. Почему бы и нет? Но если это классическое платье, классическая свадьба, и невеста с черным смоки и яркими губами, то я пыталась отговорить ее, но бесполезно. Я сделала макияж, который я вижу для нее, ей не понравилось, и мы с ней просто разошлись. Слава богу, это был пробный макияж. Я надеюсь, все, все, все хорошо, она нашла своего мастера.